Концерт, митинг, реквием, выставка патриотических плакатов. В Северодонецке прошли мероприятия, посвященные Дню гидности та свободы. Северодончане гости города вспомнили о событиях 2013 года, почтили память погибших, Минуты молчания и зажгли лампадки. Все подробности знает наша съемочная группа. Гимн Украины «Минута молчания» в Северодонецке отметили День гидности и свободы. В этот день вспомнили события двух революций – оранжевой 2004 и революции достоинства 2013 -го года. В зале Северодонецкого музыкального училища после исполнения национального гимна руководитель области Георгий Тука в своем обращении призвал всех не забывать об основных человеческих ценностях. Пролась кровь, чимало крови. И та да кровь, которая пролаз на Майдане, она шелется тут зараз. Я просто хочу закликати вас всіх. Будьте гідними звання людини. Це дорожче, що нам дав Господь Бог від нашого народження. Не забувайте про це і ніколи не перед ким не ставайте на коліна. Дякую вам. В честь праздника в холі музикального училища розвернули виставку патріотичних плакатів, фотографій і дитячих рисунків. Їх говорять організатори зібрали со всієї країни. На ній представлені і плакати з Харкова, і ветенанки з Вінниці, і нам колеги з Івано-Франківська дуже допомагали. Тому, як би то сказати, це виставка всієї України. Євдокію Яровую виставка впечатлила. Осідітельниця говорить, що роботи передають патріотизм українців і віру в мір. Все как-то сходяться к тому, що нам не нужна війна, нам хочеться міри. Мы все хотим, чтобы было хорошо и мирно, чтобы дети наши рисовали только мирные картины. И чтобы не было никаких больше недоразумений. На сцене Северодонецкого городского дворца культуры декорациями восстановили вид главной площади страны – Майдана независимости в период революции и достоинства. события, которые там происходили, помогли вернуться творческие коллективы города. Номера, в которых и раскрываем мы эту тему духовности, надежды на завтра, силы духа. Говорим, что война – это страшно, преступление против человечества – это страшно. И мы хотим созидать себя как людей, как личности и растить нашу страну и будущее наших людей в мирном, светлом и хорошем будущем. Единый символ революции гидности – державный прапор. А на центральной площади Северодонецка с украинской символикой и лампадками на митинг «Реквием» собрались горожане. Волонтер Ярослав Шульга, который собирал помощь для участников революции два года назад, говорит, что этот день должны помнить. Для меня этот день как бы память то, что происходило на Майдане в том году, память про тех людей, которые погибли за свободу, независимость Украины. Также на площади развернули 50-метровый украинский флаг, символизирующий свободу. Он стал традиционным участником всех патриотических мероприятий. Минута молчания после воспоминаний о погибших. Студентка первого курса Дарья Несмешина считает, что помнить о тех, кто отдал жизнь за нашу страну, значит быть достойным ее гражданином. Я считаю это замечательным днем, то, что мы все здесь смогли собраться и э, вспомнить эти ужасные времена, которые были связаны на, с Киевом, с нашей страной, на Майдане, э, и сейчас мы хотим почтить память тех людей, которые Отдали жизнь за нашу страну для того, чтобы жить достойно и не нуждаться ни в чем, я считаю. Поэтому я, я считаю это гордость и радостью быть сейчас здесь. На асфальте лампадками в память о тех, кто боролся за будущее Украины, выложили слово «Воля». Юлия Тинева, Вадим Цветков, Пудии.